Привет, с вами Елена осетенко и сегодня я хочу вам показать э, несколько моих рисунков. Я их рисовала сама, камера будет чуть-чуть дрожать, но ничего страшного. Надеюсь, вы просмотрите до конца это видео. Начнем. рисунок кота который как можно сказать служит. потом это май это октябрь да конечно наверное стена не сильного но надеюсь вы на стены не смотрите вы смотрите на картинки вот это сентябрь Вот это октябрь. Тоже еще один. Еще один октябрь. А вот самая моя любимая, мой любимый рисунок. Мне его никто не помогал рисовать, я его сама рисовала, поэтому надеюсь, вы оцените. Вот, это Парижская башня. Как вы видите, вот она стоит, у нее много. Вот тут у меня была работа с вот этими маленькими, видите, маленькими маленькими, эм, как можно сказать, крестиками. Ну, я хотела, я хочу вам показать еще один маленькое маленькое творчество. вам знакома канал джули кэт там девочка лепит из легкого пластилина который может застывать всякие платья для кукол но я сделала совсем другое и я решила поэкспериментировать я купила легкий пластилин и вот что у меня вышло Это сова. Вот как кресло, можно сказать. И вот такой гнездышко такое, можно сказать. Это еще не все. Сейчас, секунда. И еще, конечно, вот такой кот я хотела вам показать его. Да, пластилин хороший, но он бывает ломается. И вот как видно, у моего кота вот отломалась ушка. Да, у меня был еще такой кот, я его тоже слепила, но у него отвалила голова. Я знаю, это не сильно приятно слышать видео. Ну, надеюсь, вам понравилось это видео. Ну, хочу вам показать еще одно маленькое чудо которое я давно хотела всем показать. Ну и вот оно настало. Маленькое чудо. Вот оно. Вот оно маленькое мое чудо это новый цветок. Он растет на моем гранате. Вон еще, если вы видите. А вот это мой Рома. Сейчас. Он сейчас спит и повернут там задом. Ну, но... Может, те видео остальные, которые я снимала, почти не набрали 4 просмотра, 9 просмотров. Да, но никто не ставит лайк. Может, кому-то не нравится. Да, а почему вы не пишете комментарии? Может, вам что не нравится, я бы изменил своих видео. Ну, если нравится, ставьте лайк, пожалуйста. И пишите комментарии, конечно. Пока-пока.